Ну сколько можно тебя ждать? Где ты? Вообще-то я не хочу идти в садик. Не хочу. Слушай, мы идем в садик и точка. Я из-за тебя в школу опаздываю. Быстро! Я хочу в садик. Ну давай быстрее. Ну куда быстрее? Почему тебе так сильно хочется в садик? Я не понимаю, что у меня за брат. Не брат, а ужас. Кем будешь играть ты? Я буду играть вот этим. Давай играть. Давай. Привет. Привет. Как твои дела? Хорошо, а у тебя? У меня тоже хорошо. Пойдем гулять? Пойдем. Ой, кто это идет? Это идут опоздавки. Ненавижу этот садик. Не хочу в него. Да не леви, ты за музык. Ой, мне так нравится в садик ходить. Мне так хочется, чтобы этот день никогда не заканчивался. Но ведь завтра и послезавтра ты тоже пойдешь в садик. Но все равно. Давайте играть. У меня настроение испорченное. Ай, ну нам забольно. Испортил. Ну, девочки, не плачьте, пожалуйста, а то я сейчас позову воспитательницу. Пусть его наругает, он злой. Ага. Да вообще, ты видела ее сорочку? Ну да, вообще видела. Пипец! Угу. Это просто фигня. Ага, ты видела это вообще ее... фигня. А сумку видела ее? Пипец, это вообще, я не знаю. Она такая, она как бомж. Вообще, ужас какой, ты видела ее саму? Да вообще, ты не говори. Ой, вообще, да. Привет, здравствуйте, то есть здравствуй, мой хороший. Что ты хочешь? Это, в общем, там Рей, он все там кружил и ударил девочек и меня. Ой, пойду разберусь. Хорошо, спасибо. Отпивай отсюда. Ну ладно. Иди, мне сказала. Ну ладно. Да что вам надо? Чё? Давай, раз, два, три. Ты такая, да подожди ты. А ты чё? Пожалуйста. Я женщина-ураган. Ты что делаешь? Я женщина-ураган. Я женщина-ураган. Аня, ты что сделала? Я женщина-ураган. Смотри свою камеру. Я женщина-ураган. Какая женщина-ураган? Это так упорото смотрится. Жирафу голову оторвала. Мы когда-нибудь будем снимать нормально. Какая женщина-ураган? Я женщина-ураган. Только не ничего. Танцуем Уйди, я тут топ-модель, видишь какая? Я красивая, да? Я красивая. Я красавица. Ты это он, а не она. Это был большой облом. Большой. Рей, это что такое? Что не так? Давайте потом я ухожу за модной сумочкой из Шаны. Давай, все. Раз, два, три. И все. Какая на это закончится. Женщина, ура! Подожди, стой. Тихо, давай, тихо. Я хочу сейчас кое-что сделать. Сейчас, ты. Раз, два.
Я женщина-ураган. Нет, я хочу кое-что сделать. Подожди. Хочу кое-что сделать. Ураган. Подожди. Раз, два, три. Мы все время снимала и поставили на паузу.